Всем привет! Привет! Канал Донбасс Фишинг снова на рыбалке. Сидели. Дома что-то плохо сидится. Поехали половим хоть карпа. Сегодня у нас 20 сентября. Можно сказать, уже сезон практически завершается. Карповый. Ну, еще, конечно, октябрь будет, там я понимаю все, да, но все равно уже. Ночи холодные, всего плюс 4 ночи у нас было вчера. Сегодня, наверное, будет точно так же. Но мы готовы. Мы только закинули. Да. Только вот. Я здесь расположился, Санек да. Здесь расположился. Санек кидает вот туда, вот, под эти пеньки. Воды, видите, как мало. С чем связано, не знаю. Может, на зиму сбросили, может, поливали все лето, весь август, наверное, пол-сентября, когда жара была. Где-то дождей-то не было. Ну, не суть. Что закинули, на что клюнет, по ходу будем вам все рассказывать. Кормились, сейчас покажу. Вот такой вот кашкой. Тут горох, кукуруза, бойло самокаты наши немножко, пшеничка и гранулы. И немного рыбного пеллетса, вот этот вот он. Чуть-чуть его совсем. И гранулы, такой, кормовые гранулы для свинок. На рынке покупаем. Очень классные штуки. Питательные, с витаминами, со всеми белками, со всякой хренью, короче. Ловим на флет. Монтаж обычный. Он Санек уже, да. Пока не клюет, решил помахать флагом. Так что да, вот Санек ставит. Видно. Флаг — это самая важная атрибутика рыбалки любой вообще. Без флага не будет клевать, да. Лайкосик надо поставить, да, за флаг. За флаг. Подхват. Ну ладно, давай сразу, да. Пока стекло видно. Вот такой вот он подхват. Вот он. Хорошо. Сейчас я поближе подойду. Такой вот он. Хороший. Карповый, широкий. Карпро. Карп прошлый, да. Сюда амуры килограмм на 30 влезут. Да. Ну это уже нормально уже, Да, слава богу. хороший. Гибкий такой, да, не сломается. В нем удобно, сразу можно отстегнуть рыбу. Да. Ну как обычный карповый подхват, что сказать. Хорошая ткань. Да. Позавчера было у меня день рождения. Вот это подарок. Решил себе сделать. Спасибо магазину, сделал мне скидку хорошую. Поэтому решил и взять. Ну, это вот такой вот. Сегодня мы его, надеюсь, Обновим. обкатаем. Так что, ну что, долго не буду разговаривать, будем ловить. Так что, смотрим. Был очень хороший Вот, паровоз. прям это проходящий. Наш долгожданный карп. Давай подхватом. Подхватик наш. О! Да. Ну, классный. Ну зато с поклевкой хорошая. Вы натянула, блин. В центре, в русле, да? Прям в русло, да. Вот это смотрите, говоришь, что поисковое, что мы не кормились там. Блин, вот так. О, стартует. Какие тут резвые вообще. О, вот он. Подхват наш. И тебе и по центру, видишь. На рыбный, да. Вот рыба сработала. Тут не маленький. Хорошенький. Головой мотыляет. Ага. Иди сюда, родной. Хлебни воздуха. Оп, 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 оп. Пошел. Давай. Хорошенький. Пойдет такой. Да. Для осени вообще просто супер. Да? Да, отлично. Ну с почином подхват тебя. Тебя спасибо. На, держи. Неудобно. Ага, вот. Пошли на мать. Матери мать. Ну вот мы обновили подхват. Да. Так. Да, за двушку точно. Да, за двушку. Ну вот, монтажик, видишь? Какой крючочек.
А, тефлоновый крючочек хорошо Тефлоновый крючок, да. работают. Вот он, хват. Все хорошо в этом охвате, только цепляется за все. Ну вот, монтаж, все как положено. На волосе зацепился. Правда, не прям, а сбоку как-то. Ага. Здесь был. Ну, покажу сейчас, короче, что было. Давай сначала этого пузатика покажем. Ага. Подкушал, наверное, кошла нашего. Да. О, Бля, какой пузатый. отличный зверь. Ну да, такой. Под двушечку. Да, класс. Красоляк какой. Чистенький, желтенький, перья такие. Ух! Тихо, Тихо, тихо. тихо. Тихо, тихо. Ну да. Что это такое? Каша наша, не? Ну да. Какая-то не. Ну да, пшеница. Пшеницу жрет. Пшеничку кушает. Пшеничку кушает. Вот еще раз. Красавчик. Вот такая вот. Да. Ну давай, фото. Фото. Так, у нас поклевочка. Слушай, 7:30, да? Темно, как в жопе негра, блин. Сейчас он его подхватит. Походу карпик, да, сел? Кто это, блин? Вот, кто это? Вот он, зеркалыш. Тихо, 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 тихо. Подними его чуть-чуть. Все. Есть, вот он. Он наш. Он наш. Ну вот он, красавчик. Голышок. Ого, голышок такой. А ну-ка. О, да. Ха, красавчик. Да. Хорошие карпики. Отличный. Да, на это, да. Катыш. На наши катыши, да. На ниточке мини-болики. С Работает. запахом, с рыбным запахом, да. Халибут. Отработал на Красавчик. ура. Ну всё, сколько у фото него? на Где-то память. полторашка, да? Зачетный? Да. Ну, у нас, не, кило 200, да? Кило 300. Хотя А для может, кило пуза. 300. Пузо такое, да. А, ну тяжелый, пузо подъело. Ну да. Мы Подъел взвешивать не что-то. будем, чтобы их не травмировать. Ну, Да. Ну все тогда. Отпускать пойдем. И у нас прям сразу поклевка. Только решили перенести родпот Санька сюда в яму. Моментально. Он только кинул. Сколько прошло? кинул секунд 10. Секунд 10, да? другим удилищем, ё-моё. Да, давай, чисти. Выключу. Опа, подхват. Ой, какой подхват. А подхват-то, да? Вот тут так поклевка, блин, за 10 Моментально. секунд, я в шоке. Только кинули 1,5 минуты, да? По дну так скатывался, да. 1,5 минуты, да? Сразу да, поклевочка. вообще, блин. Фу, о, этот уже потолще. Этот уже потолще. Да, видите, что у нас тут творится? Удочек миллион, блин. Потому что, ну, только одна поклевка была сегодня. Сейчас я это уберу. Подожди. О, вот тут. Блин. Я думал, опускается просто. Ага, если говорю поклевка, говорю он вверх-вниз, потом оп, вниз полностью. О, А ну, покажи. Лайтик. Монтажик, вот он. О, Видишь, 2 пилец. А ты без пупа поставил? папа. А вот тут, а, какой? Зеленый вот этот ананас, да? Ананас желтый. Не, подожди. Ну, ярко-зеленый был. А, это кислая груша. Кислая груша, да? Да, ты же говоришь, что кислая груша. Да ты что, да ты что. Красавчик. Усач. Красавчик просто. Класс. Просто красавчик. Клюнул, Ну, блин, Этот неожиданно уже вообще. под двушку, да? Да? 2 стопудово. 200% есть. Уже больше, чем тот. Вот так Красавчик. вот. Клюет. Фото? Фото на память, да. Фото. О, Блин. Санек, в прямом эфире, Онлайн. онлайн. Натянул. Ну, давай. И бросил. А это у меня наши катыши, кстати, стоят. Эти вот. Ночной выход. Да, ночной выход, походу, да. Или вечерний, или ночной. Ночная поклевка. Да. Слава богу. Да. Небольшой, но приятный. Все. Западне. Убери этого зверя. Ка. Красавчик. Килограммовый такой. Да. Хорошие карпики клюют.
Оба. Видно? Да. Хороший. Красавчик. Маленький. Давай фото. Так, ну что, господа, время 22:00. У нас, как там называется, британцы, перерыв на кофе. Вечерние посиделки у костра. Вот костерчик. Да. На улице где-то +7. Пара изо рта идет. Возле костра классно. Просто супер. Советую всегда полить костер в такую погоду. Ну, вот вроде оделись. Уже зимнюю одел, пододел. Пока не одевал зимнюю куртку. Потому что очень тепло возле костра. Класс. Потом пойдем в палатку. Там, я думаю, попрохладнее будет. Ну, там спальнички нас спасут. Ну, не суть. Короче. Поймали мы сейчас на данный момент 4 рыбы. Одна килошная, чуть-чуть может больше. Одна где-то за полторушку, да, чуть-чуть. Чуть за полторушку. Одна вот это почти 2700, и одна где-то около. Да тоже где-то кило 700, кило 800. Вот такие. Два схода. Один под берегом уже, прям с подхвата почти вывалился. И один там сразу, ну, вроде взялся, потом оп, не сошелся, не засечка. По насадкам. Из фаворита у нас две насадки. Это Hollywood Krill пелец 12 миллиметров. На него половина поклевок. Практически, да почти половина, да. Остальные поклевки на катыши. Ну, мини-бойлы, барабули, кто как называет. Все мы их сами делаем на рыбной муке. У нас называется карп в нашей линейке товара. А по запаху, по сути, это халибут. Это просто, ну, просто рыбные. Они на 90% из рыбной муки состоят. Рыбная мука, плюс там добавки рыбные, там всякие. Там. Вот. Вот на них, как ни странно, то же самое, поклевки. Случается прям конкретно. И рыба клюет. Все сладкие насадки, кукуруза, горох, всякие там клубники, все выгнули. Мед, слива, все по нулям. Только рыбная работает. Все. Ну, завтра еще на ночь не будем ставить, завтра еще поставим, попробуем специи, чеснок. Может, еще он заработает. Такое все надо ставить уже. Сладкое, походу, уже все. Осталось далеко в августе. Ну, атмосфера у нас великолепная. Сидим, тихо, спокойно, костерок. Красота. Чего и вам желаем. Так что, кто кушает, приятного аппетита. Кто не кушает, тот сейчас нажимает лайк. Прямо сейчас. Так что смотрим дальше. Ваши комментарии. Хорошо взялся. На. Идет. На что? Давид. А? Давид, блин. На что? Ну, этот... Ну, пелец, да? Пилит, да. Пелец, Hollywood Krill. Рулит. Сошел? Да. Ход, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. А, ну да, сошел. А что сошел? Ну, короче, у нас ход был обидный вообще, блин. Наверное, хорошее, что было. Короче, вот так вот крючок разогнуло, блин. Охренеть, блин. О. Ага. Видно? Не стал какой. Разогнутый, Да. блин. Короче, вот Исход такая вот из-за этого, да. фигня, блин. Наверное, Короче. был бы биг фиш бы на этот вечер бы. По-любому. Стопудово. Фиш. Ну, такой, блин. Ни разу так не разгиналось здесь. Ну, тут еще ни разу, да, это первый раз. Прикинь, да? Разогнула крючок. Блин. Ну, сейчас будем пытаться второй раз его поймать. Ставь тефлоновый. Сейчас этот хрень выкинет. Поставим тефлоновый крючок. Тенер вообще не разъебается, толстый. Ну, да. Ну, все, продолжаем. Да. Да, поднялся сильный ветер, блин. И начался клев. Хотя до этого 4 часа перерыва. Сейчас, да, он лежит. О, прыгну, иду за подхватом. Ага. Малышок попался. Ну, хоть такие, блин, то вообще ничего не было. Вот сейчас покажем, конечно. Вот, смотрите, на чем клюнул. Сейчас, да, думаю. Вот. Белый это Специи. специя с подсадкой попапчика кальмар-осьминог. Сквид октопус.
Вот так вот. 4 часа ни одной поклевки, да? Даже больше. 5. 5 часов 0. Так, и у нас тут дуплет. Еще и третья, блин. Ну третья в зацепе, блин. Да, в подхват аж 2 штуки взяли сразу, потому что красо. И такие 2 брата-близнеца попались. Два одинаковых, вообще одинаковых. Мне кажется, они по весу одинаковые, блин, до 100 грамм каждая. Красавчик. Попробуй их. О, хорошая. Да, по 2 с пол до 3 кг, да? До 3, короче. Да, 2,5 100%. Уже глаз уже наметан. Ага. Я вижу. Вот так вот. 100%. Давай фото. Фото на память. Ну что, ребятульки, говорят наши друзья с Ростова, будем, наверное, завершать нашу рыбалочку. Сейчас 2 часа дня, ровно сутки, как мы находимся здесь, на этом водоеме. Получили мы очень много поклевок, очень много сходов. За то, что рыба не активная, поэтому и берет неохотно так, не сильно, не резко. Поклевки не резкие, не паровозы, аккуратные, тоненькие такие. Где-то она засекается плохо. Много сходов, ну и поймали, больше десятка точно поймали рыб. Из них где-то, может, 6-7 зачетных. Как говорится, на водоеме. Тут зачет установлен от 1,5 килограмм. Тут были соревнования. Ну, такие с 1,5 и выше, где-то штук 6-7 точно взяли. И за двушку есть некоторые. Вот. Заканчивать будем, наверное, по причине того, что, во-первых, уже вот мы где-то 2 часа назад у нас был прям Эльдорадо, поклевки на 3-4 удилища было сразу. 3 рыбы взяли, 1 зацеп ушел, оторвали оснастку. Заканчивать будем, потому что, во-первых, не клюет, во-вторых, ветер поднялся, просто такой сумасшедший. Мы сейчас сидим в палаточке, хорошо, а на улице Ветрюганище. нифига не хорошо. Ветер такой постоянно, где-то 6-7 метров в секунду, с порывами до 15-20 даже бывает, так что палатка ходуном ходит. Будем доставать уже рыбу, выпускать, когда уже садка достанем, покажем. Будем выпускать. Уже слышно, наверное, не будет, скорее всего, уже звук. Поставим красивую музычку, посмотрите, под красивой музыкой надо отпускать рыбку. Так что всем ни хвоста, ни чешуи. Увидимся на новых рыбалках. Всем пока.